Мы вышли из пещеры. Лесная пещера такая. Что, спускаемся? Ниже? Там полазить придется. Если ты спуститься хочешь. Вот, посмотри сюда. Уху! Видишь? Уху! То, что я говорил. Жесть. Здесь, да, слушай, смотри как образуешься какие камни, горы. Там он мясо жаришь, что ли? Ну, народ, а? Такие дела, вот, друзья. Средиземное море. Ты прекрасна, ты велика. Арарат? Ну, горные гряда, я говорю, вот это. Ага. Прикольно. Слушай, вот здесь вот надо сейчас нырнуть, я чувствую.